молодой моряк в матроске вышел к берегу реки. Снял матроску по-матросски, снял морские башмаки, по-матросски раздевался, по-матросски он чихнул, по-матросски разбежался солдатиком. И солдатиком нырнул. Видите, какие у нас здесь, у нас фан-клуб есть, все знают. Пришел сосед к Петрову, сказал: Петров, привет. Петров сказал: здорово, садись на табурет. Сосед приободрился, сказал: смотри, Петров, как твой башмак раскрылся, он съесть меня готов. Петров привстал немножко, сказал: да, это так, и выкинул в окошко разорванный башмак. Сосед не удивился, сказал: смотри, Петров, пиджак твой износился, плечи до рукавов. Петров привстал немножко, сказал: да, это так, и выкинул в окошко поношенный пиджак. Сосед не удивился, сказал, помяв вперед: смотри, как накренился твой старый табурет. Петров схватил за ножку то, что назвал сосед, и выкинул в окошко соседа и берет.